Добрый день! Сегодня я хотела бы вам прочитать рассказ из книги Николая Богданова «Хорошая пословица». Рассказ этот называется «Черный кот». Вначале я хотела бы немного рассказать о самой книге и о ее авторе. Николай Богданов в годы Великой Отечественной войны работал военным корреспондентом. И все свои рассказы у него основаны на личных наблюдениях. И герои его рассказов, как и люди храбрые, ловкие солдаты, которые находили выход из любой сложной ситуации, так и звери веселые и под стать своим хозяям тоже находчивые и храбрые. Вот сейчас об одном из таком пушистом герое я сейчас вам и прочитаю рассказ. Черный кот. В одном санитарном батальоне жил черный кот Васька. Удивительный лакомка и к тому же франт. Даже на фронте он только и делал, что умывался, прихорашивался, разглаживал усы лапкой. Его черная шерсть сверкала, а усы загибались кверху. Врачи и медицинские сестры любили Ваську и так его набаловали, что кот стал есть самую некошачью пищу. Любил варенье, шоколад, конфеты. Любопытный был. Бывало, дадут ему конфету в бумажке, так он с полчаса трудится, а все-таки бумажку развернет и конфету попробует. Однажды ради смеха дали ему ломтик лимона. Кот поморщился, но съел, а потом долго сердито вертел хвостом и поглядывал на всех обидчиво, словно хотел сказать: нашли чем угостить. Кисло. Вот этот котик, смотрите внимательно, видите, а этот батальон с ранеными. Переворачиваем страницу. Но и после этого по-прежнему всем интересовался. А войны совсем не боялся. Под гром пушек спал спокойно. И когда особенно громко где-нибудь ахнет, он спросонья встрепенется, поведет прищуренными глазами. Кто это спать мешает? Зевнет и снова на боковую. И вот неожиданно во время наступления пригодилась забавная привычка Васьки все пробовать. Однажды является в самбат солдат в обнимку с бочонком сметаны и рапортует: товарищ доктор, принес вам трофей, из горящего дома вытащил. Чего добру в огне пропадать? Ранено пригодится. Доктор улыбнулся. В хозяйстве как раз не было сметаны. Взяли бочонок. Но тут же доктор подумал: а вдруг эта сметана отравленная? Коварные враги, отступая, отравляют даже воду в колодцах. Может, и в бочонок яду подсыпали? Как тут быть? Исследовать? Но в санбате не было химической лаборатории. Попробовать? Но кто же решится? А тут вдруг на запах сметаны и черный кот пожаловал. Кошки, они в сметане хорошо разбираются. Плохую ни почем есть не станут. А вот налили полное блюдечко и говорят: а ну, Вася, сослужи службу, определи качество. Кот подошел к сметане, отведал, облизнулся, расправил усы лапой и зажмурился. Хороша! Давно не ел сметаны в походной жизни. С удовольствием вылезал блюдечко. Васька мурлыкнул, калачиком свернулся, да и заснул. Кот спит, а люди вокруг волнуются. Отравился наш Васька, говорит медсестра. Смотрите, у него коготки уже вытягиваются, умирает бедняжка. Да нет, это он мышей во сне видит, говорит санитар. Вот когтища-то на них и настраивает. А пока спорили, Васька проснулся, потянулся, да снова к сметане. Ну, тут ему еще дали. И пошла сметана
И в борщ, и в галушки трофей пригодился. В другой раз подъезжает к палаткам батальона грузовик, а из него осторожно высаживаются легко раненые солдаты. И у каждого в руке винтовка, а под мышкой банка с вареньем. Товарищ доктор, принимайте для раненых подарок. В помещении нашли, в помещичьем доме. Сластена был фашистский помещик. 7 сортов варенья. Вот малина, хороша от простуды. Вот клюква с орехами, жажду утоляет. Извините, одну банку разбили, а любопытный кот уже сам в банки заглядывает, все по очереди исследовал. Не понравилась ему только клюква, но и ее отведал. Пьют бойцы чай и похваливают черного кота. Ай да кот у нас, ай да Васька, ученый-химик. Правильно нам кот попался. Васька среди них расхаживает, спину выгибает, словно доволен, что на войне пригодился. И в ответ мурлычет: правильный, правильный. Васька среди них расхаживает и все приговаривает свою прибаутку. Все сходило ему благополучно. Но однажды в Санбат принесли самого обыкновенного молока. В захваченном нами городе все фашисты пожгли, а магазин с молочными продуктами оставили. В нем полно молока, сыров, масла. Стал кот пробовать. Вдруг как отскочит от блюдца, усы оттирает, лапки отряхивает и на всех смотрит. Что-то не то. Встревожился весь Санбат. Черный кот отравился. Раненые волнуются. Сестры чуть не плачут. Врач кота лекарствами поет. На силу отходили Ваську. Но после этого случая кот забастовал. Не хочет ничего пробовать. И кончено. Не ест ни колбасы, ни сала. Сам себе диету назначил. Похудел. Шерсть у него потускнела. Хоть мрачный, даже не мурлычет. Стали думать и гадать, как быть, что делать. А тут наступила весна, и война окончилась нашей победой. К лету из Санбата выписались все раненые, и Васька окончательно поправился. Он отыскал в траве какие-то лекарственные растения, жевал их и сам себя вылечил. Принял свой прежний фронтоватый вид. Снова шерсть заблестела, усы поднялись кверху и опять привадился к лакомствам. Иногда главный врач его спрашивает: «Ну, Василий, если война случится, ты с нами опять поедешь?» Васька загнется, проведет ему по сапогам своим черным боком и промурлычет: «Хорошо, проедемся». «Я знаю, ты у нас кот храбрый». «Храбрый», отвечает Васька, «храбрый». Вот и вся история про черного кота.